Лоис! Лоис! Мамуля! Стюи, в чем дело? Почему ты еще не спишь? Не могу, Брайан. Где эта женщина? Кто мне почитает сказку? Лоис руководит сдачей крови в больнице. Может, я тебе помогу? Почитаю эту книгу. «Апатичный Джордж». Раньше Джордж был любопытной обезьянкой, но, попав в неволю, стал лишь сидеть и ждать еду. Работники зоопарка хотели, чтобы он размножался, но у Джорджа и к этому пропал интерес. Спустя 20 лет, заработав зоопарку миллионы долларов, он умер. Ладно, достаточно. Гомер, не поверишь, что мы делали? Мы смотрели кино днем. Да, мультфильм «Лови волну 2». Марч зажмуривалась всякий раз, как пингвины серфили. Я очень за них волновалась. Они могли утонуть. Знаешь, у меня есть одно средство, чтобы ты уснул. Я сейчас. Надеюсь, оно поможет. Я уже все перепробовал. Считал овец, нагонял сонные мысли, даже нанимал песочного человека. Песок, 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 песок и спокойной ночи! Стойте, а где маленький помощник Санты? Брайан, ты ведь его выгуливал, да? Да, хотя скорее он меня выгуливал. Господи, какой забавный пес. Он сейчас на кухне, абсолютно в этом уверен. Заткнись. Я пойду проверю. Сию минуту. Крис пойдет со мной, но больше никто. Гав! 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 А, вот и он. О, нравится, когда за ушком чешут, да, малыш? Гав! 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 Так, я налью тебе капельку этого. Поможет уснуть. А что это? Сироп от кашля. Он не для детей, но от одного колпачка вреда не будет. Так вот от чего Лил Уэйн на грани жизни и смерти. Так расслабляет. Я могу к этому привыкнуть. Как когда привык носить европейские подгузники. Не обращайте внимания. Я только возьму чуточку сыра и вино. Если что, я буду у бассейна с моей неклассической красавицей с темными зубами. Гав-гав! А я вторая собака! Ты что творишь? Ну, типа к нему друг забежал. Зачем это нужно? Чем больше деталей, тем правдоподобней. А еще у нас тут Мэтью МакКонахи! Ладно, ладно, ладно. Да нет, его тут нет. Мы обознались, это просто духовка. К чему это пародирование? Джек Николсон! Лоис, я сдал кровь. Он подтвердит. Это правда, Лоис. Я высосал его досуха. Он тоже стал донором крови. Питер, прекращай. Сдай немного крови, получи печенье и свободен. Печенье? Да, Питер. Каждому донору мы даем печенье. Я уже съел 2 свадебных торта, но и от печенья не откажусь. Ладно, сдам. Питер, ты делаешь доброе дело. Спасибо, Лоис. Но обещай, что предупредишь перед тем, как мне вонзят иглу. Вообще-то уже все. Ого, это не так страшно. Ладно. Маленький помощник Санты наигрался и устал. И вышел подремать под дерево, стоящее никто не знает где. А куда делись Джек Николсон и второй пес? Ага. Стоп, а почему ты не ищешь нашу машину? Я не нашел ее, Лоис. Но зато нашел хорошего друга. Скажи, Гомер, какой такой Квагмайер, ага? Да, какой такой Квагмайер? Вопрос требует ответа. Я не знаю, кто это. Видишь, Питер, а теперь можешь взять печенье. А, классно! Боже, какая вкуснятина! Лоис, ты их испекла? Да, я нашла старые бабушкины рецепты и подумала, что печенье поспособствует донорской активности. Здорово придумала! Печенье просто отпад! Вкуснее, чем волосы Конни Бриттон! Какие у тебя вкусные волосы! Кто вы? Я тот, кто убил твоего телохранителя. Рада, что ты завел друга. Но как же наша машина? Да, кстати, есть идея. Как, вернее всего, найти потерянную машину? Огромным магнитом? Огромным магнитом. Огромный магнит? Есть. Огромная вилка? Есть. Огромная розетка на тротуаре? Никогда не получается так, как рисуют на коробке. Огромный магнит. Этой осенью в каждой телесети ваша любимая фраза из ситкомов, начинающаяся с «М». Стучать разучился? Вот незадача. Мы теперь пара, да? Да, нет. Неловко. ТВ. Та штука, которую вы раньше смотрели. Но уберем этот хлам с дороги.
Господи, я носил эту машину вместо брюк. Папа, это же наша машина! Этот старый маразматик сел в нее по ошибке. Сколько же старых маразматиков в вашем городе? Я старый, и я пострадавший. Ой, печеньки, объеденье! А знаешь что? Продавая их, можем заработать кучу денег. Может, откроем свой магазин печенья? Ты серьезно? Да, почему нет? Если боксер Джордж Форман успешно продает именные электрогрили, то и мы справимся. Я 1000 раз видел, как его бьют по лицу, а теперь он занят наукой. Кто бы мог подумать, этот идиот еще жив и здоров, а Мохаммед Али даже говорить уже не может. А знаешь, свой магазин — это даже весело. И ты будешь мне помогать? Ну, конечно! Ой, Питер, как это романтично! Всегда мечтала, чтобы мы с тобой работали вместе. Решено, открываемся! Гомер, спасибо, что помог найти мою машину. В знак признательности я тебе кое-что принес. Угощайся! Пиво Потакетский Патриот. Лучшее, что есть в Куахоге. Всегда вожу в багажнике блок на всякий пожарный. О, конечно, приносите свое пиво в мой бар. Ю до дна. Вкусное, правда? Нет, А? невкусное. Это пиво на вкус как да. Отлично! А теперь сделаем телевизор погромче, чтобы дети не слышали, как мы занимаемся сексом. Секс! Секс! Вот он, мой очаровательный деловой партнер. Главное, не опоздать на собеседование в банке. Здорово, что вы открываете свое дело. Да, и у меня в этом много опыта. Я создавал рекламу для туристического комитета Северной Дакоты. Дешевый плагиат. Но! Это не плагиат Дафа. Возможно, оно сварено под впечатлением от Дафа, но я бы сказал, оно самобытное. Нет, оно точь-в-точь Дав, но только хуже. Брось! Не опускай мое любимое пиво! Я же работаю на пивоварне! Это мой хлеб! Правда? Тогда ты зарабатываешь обманом. Смотри. Это Дав. У твоего пива большие неприятности. Нельзя шлепнуть новую этикетку и сказать, что это твое. А может, неприятности как раз у Дафа? Ну, потому что он хуже. Привет! Вам нравится Южная Дакота, но вы не хотите смотреть на гору Рашмор? Приезжайте в Северную Дакоту. Где бы вы ни жили, дорога будет очень долгой. А большинство красивых автомобильных номеров у нас еще не занято. Только представьте, у нас вы можете взять номер «Клёвый чувак». Ура евреям! Или «Фу евреям». В зависимости от вашего отношения к евреям. Северная Дакота. Не лучшая даже среди двух Дакот. Дав, это икона. Да, но некоторые предпочитают Потакет. Только не пойми неправильно, в молодости я любил Дав. Но я его уже не пил лет так 13. Даже если так, я представляю интересы пивоварни Дав, обвиняю вас как представителя Потакетского патриота в краже интеллектуальной собственности и нарушении патентных прав. Ага, кража интеллектуальной собственности. Что ты на это скажешь, Гриффин? Дау! Стюи, что ты делаешь? О, Брайан, вот ты где, а я тебя по всему столу ищу. Знаешь, я тебе скажу, твой сироп мне вчера просто жизнь спас. Я спал как убитый. Обычно я раз 5-6 за ночь проснусь, чтобы покричать и покакать, а тут спал до самого утра. Стюи, я же сказал, в нем алкоголь, он не для детей. Сам ты не для детей. Окружной суд Спрингфилда. На Потакетскую пивоварню подали в суд? Это же крупнейший работодатель в Куахоге, Питер. К этой кормушке присосалось много народу. Я знаю, куда ты можешь присосаться. Питер! Извини, Лоис. Я устал. Ведь обычно мы работаем меньше получаса. Стюи, ты пьян. Ай, ты, Брайан, такой серьезный. Я не пью по утрам, мне еще самолет сажать. Хватит, поехали в детский сад. Ладно, все путем, успокойся. Ой-ой, кажется, я перепутал ноги, когда надевал обувь. Симпсон. Гриффин? Чудесный день, не правда ли? Чтобы всадить другу нож в спину. Да, и чудесный день, чтобы наказать воров. Столько нам комплиментов! Да, не зря стараемся.
Ваша честь, жители Спрингфилда и гости из Куахога. Пивоварня Дав, чьи интересы я представляю, стала жертвой явной кражи интеллектуальной собственности. Я шепчу в суде, чтобы казаться умным. Мэг, это тебе. Твой саксофон? Да, Мэг. Когда ты на нем играла, я чувствовала, как раскрывается твоя душа. Так что бери его и сияй. Лиза, со мной еще никто не был так добр. Ты просто чудо, и я никогда не буду как ты. Я не красивая, не умная, не одаренная. У меня один размер обуви с Чарльзом Баркли. На выпускном моим кавалером было пугало с огорода, и то ушло от меня к другой. Под моей шапкой такая вонь, что меня не пускают во многие рестораны. Стой, стой! Заткнись, Мэг. Книги «Химчистка». Это помещение нам идеально подойдет, Питер. Еще как, Лоис! Надо только придумать магазину название. А я придумал. Печеньки жены Питера. Мне нравится, и ты мне нравишься. Правда? Да, мы мало времени уделяли укреплению семьи, но свое дело, думаю, оно поможет нам преуспеть. Конечно, Лоис. Мы будем отличной командой, как Моисей и его друг, любивший собирать ракушки. Без багажа. Машина забита. Поехали. Что ж, был рад познакомиться с Тьюи. Взаимно, Барт. Эй, надеюсь, ты не против прощального подарка. Ого! Это что, Нельсон? С Тьюи? Какого дьявола? Да, я... О, как мило. У меня нахватался. А я уж начал переживать, что только я у тебя учусь. Поверить не могу, первый день работы нашего магазина. Так, у нас впереди много работы, так что закатаем рукава и примемся за нее. Дел непочатый край, но бояться их не надо. Надо закатать рукава и делать. Нельзя работать спустя рукава. Надо закатать их и за работу. Питер, у тебя уже руки посинели. Посидели от успеха. Это цвет денег. Работать нужно за двоих, а получать за одного. Просто закатываешь рукава и берешь дело в руки. Не чураясь грязной работы, закатываешь рукава и принимаешься за дело. Успех не приходит сам. Его надо достичь. Пора приступать к работе и марать руки. Ладно, я обедать. Ты его похитил? Я похитил всех твоих врагов. Нельсона, Джимбо, директора Скиннера, подручного Боба, Апу. Знаю, Апу тебе не враг, но его имя очень созвучно со словом «пук». Ха-ха, и правда смешно. Но остальное дурдом, чувак. Знаю, отпад, да? Ну, как будем поддерживать связь? Фейсбук, Твиттер, поздние телефонные звонки, лежа на животике и болтая ножками? Стюи, я не хочу с тобой дружить, ты меня пугаешь. Барт, если мы не будем поддерживать связь, я себя убью. Вот я именно об этом. Пока, чувак. Пока, чувак. Мне, пожалуйста, с шоколадной крошкой. Элмер? Что, мам? Ты сказала, мне можно будет печенье, когда я закончу все свои операции. А ты закончил? Да. Все. Вернись и доделай. Я доделаю. Не все ли равно сейчас или потом? Сэмпсонов. Лоис, запри дверь. Зачем? Это ведь та женщина, которая пробует образцы и шепчет, какая она плохая. Здрасте. Боже мой, у вас есть шоколадное с орехом макадамии. Можно мне маленький образец? Я такая плохая. Конечно. В этот раз вы купите печенье? О, лучше я буду есть образцы. Я такая плохая. Но, по крайней мере, я это знаю. А значит, я чуть лучше. Или хуже. Ты правильно сделал, Питер. Что ты хочешь сказать? Что, Симпсоны, отстой! Ах ты! Что-то торговля идет не бойко. Если так и дальше пойдет, мы не задержимся в этом бизнесе надолго. Не переживай, Лоис, и продолжай печь, а я подумаю, как наладить продажу. Для этого нужно мыслить нестандартно, как изготовители мороженого Драйерс. Ребята, я уже говорил и еще раз скажу. Когда люди приходят в супермаркет, им нужно что-то, на что можно посмотреть перед тем, как купить Хаген-Дазс. Ай! Что за хрень?
Лень, это больно. Нет, не больно. Я постоянно так сына душу. Ты душишь своего сына? Больной, что ли? Неудивительно, что он тупой, жирный и постоянно мастурбирует. Это ты про своего. Не знаю, что делать, ребята. Наш магазин прогорает. Если обанкротимся, мы пропали. Боже, как заставить народ покупать чертово печенье? Питер, позволь кое-что сказать. Я трачу по $600 в месяц на ароматические свечи с фермерского рынка только потому, что их там продает клевая тёлка. К чему это ты? Хвастаешься свечками? Нашел чем хвастать. Нет, я про то, что секс помогает продажам. Найми пару красоток в свой магазин, и я уверен, продажи поднимутся. Тибидох! Необоснованный тебе дох, Куагмайер. Я же сказал, поднимутся! Нет? Нет. Нет.